что в российской действительности Agile это не как, вот знаете, там в бизнес-школах учат, что вот есть огромные вещи, где мы планируем все ватерфолом, и действительно ватерфолом надо планировать, потому что ни одну атомную электростанцию ты не построишь Agile. Ни одну. Но реализовывать какие-то отдельные штуковины даже там при строительстве атомной электростанции можно в условном agile, если это agile контролируемый. Такие системы называются комбинированные. Что же происходит в реальности в большинстве случаев? Waterfall, который пытаются очень сильно описать как agile. И это большая-большая проблема, большая-большая ошибка. Объясню почему.